костер. Одна личинка. Те бумаг, никаких розжигов, ни бензина, ни солярки. Подручные средства. То есть сено немножко собрал вот здесь в лесу. Ветки. Спичек не было. Здесь вот такая зажигалка. Один раз вот так чик сделаю, и я должен буду развести костер. Все. Сейчас увидите. Дорогие друзья, вот смотрите. Все честно. Один раз поджигаю, и у меня должен быть костер. Чтобы было все честно. Вот. Сразу чуть-чуть одуваем. Вот таким образом. Вот таким образом добавляем огонь. Все. Дальше кладем чуть проще дровишки. Вот так. Вот так. И уже такие. Все. Скоро будет.